Отлично, молодец.

мы уже держим ведь дня. Целый ряд. Целый ряд. Держим. Сиди в лице, чего на ринг, а на вас. Ты мне опять на ноги наступаешь. Смотри, этот шелестюк или как получаешь уже. Да. Получаешь. Gayâchê nan lighe Сейчас этот бой кончится, мы разговариваем. Сосы -сосы. Так, а не надо, он шагунный, представитель команды Молдовы. Супер тяжелый В да. Красном отдыхает боксер из города Мендеры Качук Михаил Михаилу 18 лет Боксом занимается 3 года У него первый спортивный разряд Провел 26 боев В 21 одержал победу Лучшие спортивные результаты Михаила, победитель республиканских турниров 2011-2012 году. Первый тренер Маханьков Алексей к соревнованиям готовил Гансацук Владимир. Well it's good by the way. Молодец, работай, работай. Вилки он плюхи попал. Три плюхи. Что у него отлетела башка. А Тот мастер спорта, это первый Тот мастер спорта какой-то я, чемпион мира. А, молодец! Да. Сейчас, да, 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 да. Ну, бой, да, да. Да. Ну, бой да. дает мастер. А да. да. ну, три года, тут лет семь или десять занимается боксом. А да, наш Кто три будет? года. Поджимай, поджимай! Он еще попадет и его и вырубит Это, вот. это будет вообще, блин. А такое может вполне быть. Главное да. ну, то бьет, кто держит. О, отлично попал. Что, он держит, да? А что там этот вечер никакой? Не будем. Людей это. В синем углу отдыхает боксер из города Кузнецовск Шепелюк Юрий. 22 года, боксом занимается 10 лет. Представитель спортивного общества ⁇ Колос ⁇ мастер спорта ⁇ Счет боя не ведет ⁇ Лучшие спортивные результаты боксера, призер чемпионата Украины среди молодежи в городе Львове 2008 года. Финалист международного турнира класса ⁇ Мангера ⁇ 2012 года. Первый тренер, к соревнованиям готовил тренер Соколовский Владимир. У ну, него столько играли, у нашего первого 12 боев да? с Да? Да вас-то маленький. Настырный, упорный и бьющий, нормально. Хочу щепинка вырубить сейчас.

А да он соберется сейчас. Еще он попал по палку, фигня, он восстанавливается моментально. Выше руки. Полуфинал. Третье место занял. Один боксер, потому что три должны были приехать. Должны были три приехать. Жаль, Это должны были три, а из-за yeah. того, что сейчас каникулы. Не каникулы, а экзамены. Да надо было. Вот мы сказал, три будет. Я съехал, три, да. Приходит один только еще. Я составил бой дает все равно. Опыт получится. И поджимает его. Смотри, как он дышит. Ты видишь, как он дышит? Ты да как наш дышит? Хоть и получил больше. Тот умирает, а этот нормальная функционалка. Видишь, как он дышит уже? <говорит> а, он выиграл бой, его засудили там, сто пудов. Танцовку! Пошли, видишь, нормально. А то умирает. Ну. Смотри. Видишь, спокойно дышит. Да. Потому что здоровье бешеное. У этого нет здоровья. А? Это, смотри, это а? Это, Он не Володя. Михаил. Да. Нет, Володя у нас А Он не тренер, он говорит, этот, сейчас. Он волонтер. Волонтер. Попросили его, чтобы он помогал. Он балл упал. Счет судейских записок. Первый судья 27-30, второй судья 27-30, третий судья 27-30. Единогласным решением судьям со счетом 0-3 победу одержал Шапелюк Юрий Кузнецов. Судейская бригада на седьмую пару. Рефери Андрей Григорий Херсон. Боковые судьи Бодня Александр, <говор> Ляхов Юрий, Стахнет Михаил.